Чтобы научиться читать, надо читать. Другого пути нет. Если даже по-русски вы сейчас читаете мало, времени не хватает, то по-английски надо читать обязательно. Чтобы вырабатывать навык чтения текстов, понимая смысл прочитанного. А самое главное, чтение – это наилучший способ расширения словарного запаса. Существует два основных вида чтения. Чтение с целью понимания общего смысла, я его называю экстенсивное чтение, уж извините за такое слово, и чтение с анализом каждого слова и предложения, аналитическое чтение. Сегодня мы поговорим об экстенсивном чтении. Для этого берется какая-нибудь книга, то, что вам интересно, как жанр, и читаете ее по-английски. Экстенсивное чтение – это чтение без словаря. Может быть, вы мало что понимаете, особенно поначалу. Нужно стараться понять смысл того, что вы читаете, опираясь на встречающиеся вам в тексте знакомые слова. А незнакомые слова игнорировать или пытаться догадаться, что они могут значить в этом контексте. Но если какое-то одно слово мешает вам понять смысл, его можно посмотреть в словаре. Но все встречающиеся вам незнакомые слова смотреть в словаре не надо. Основная задача экстенсивного чтения – это понимание общего смысла, опираясь на знакомые слова. При экстенсивном чтении включаются естественные механизмы речепорождения. Увеличивается ваш словарный запас. Незнакомые слова, встречаясь по нескольку раз, постепенно становятся знакомыми, и вы начинаете понимать их смысл. Происходит увеличение вашего словарного запаса естественным путем. При чтении английских текстов возникает проблема: трудно прочитать незнакомое слово. Не знаешь, как оно читается, из-за сложных правил чтения в английском языке. В таком случае нам могут помочь аудиокниги. Для текстов популярных классических писателей их можно найти в интернете. Тогда технология чтения будет следующая. Сначала вы слушаете, как диктор читает текст, следя за ним глазами по тексту. Это называется синхронное чтение. При этом важно успевать следить за диктором. Поэтому я вам советую прочитывать следующую фразу, следующую строчку глазами, чуть-чуть опережая звук, чтобы вы сначала увидели написанное, а потом услышали, как диктор произносит эту фразу. Прослушав и прочитав таким образом кусок текста, например, абзац или полстраницы, можно остановиться. Поначалу в таком темпе вы будете не успевать вникать в смысл прочитанного. Перечитайте сами этот кусок текста еще раз, который вы до этого слушали, и попробуйте понять его смысл. А после этого перескажите по-русски, о чем в нем идет речь. Потом переходите к следующему абзацу. И так далее. Прочитав так целую главу или целый рассказ, можете послушать аудиозапись еще раз или прочесть ее еще раз целиком. Читая так, рассказ за рассказом или главу за главой, если это один большой роман, вы будете понимать все больше и больше. Поначалу вам может показаться, что вы мало что понимаете, и пересказ ваш будет очень скудным, но дальше больше и больше. Наступит такой момент, когда вам будет казаться, что вы все понимаете. Вам будет интересно, что будет дальше. У кого-то такой момент наступает через 5 прочитанных страниц, у кого-то через 50, кому-то потребуется прочесть 500. Но рано или поздно такой момент наступит. После этого нужно все время читать книги
на английском языке. Вы увидите, почувствуете, как увеличивается ваш словарный запас, хотя вы не учите слов. Вы увидите, как все понятнее и понятнее вам будут становиться английские тексты. В следующем видео я покажу вам на примере, как можно читать довольно сложный текст, зная очень мало слов.